Как помочь себе, когда заболело горло? Как быстро восстановить свой голос и чтобы не было кашля? У меня есть помощник. Легкое дыхание, чаечек. Я его обожаю. Вы посмотрите, вот такая вот коробочка. Миниатюрненькая, классненькая. Вот так вот она все запакована. Это у меня новая пачечка, да. Одну пачечку я пропила уже. И вот сейчас, слышите, голос у меня. Поэтому я ее, конечно же, открываю и буду пить чаек. Именно легкое дыхание. Когда я его пью, у меня нет даже потом по итогу кашля. Все легко восстанавливается. Вот такой вот чаечек. Попахнет. Пойду запаривать.